У нас сегодня последний день нашего путешествия. Настоящее путешествие, захватывающее. Вместе и невзгоды, и радости морские соединяли нас. Вот. В общем, не ожидала, что так подружимся, не ожидала, что я буду испытывать такие чувства. Проверяла себя тоже. Море боялась ужасно раньше. Вот. Но учусь бороться со своими страхами. Вот. Ощущать как-то себя, где-то там свои мысли контролировать. Были и в штиле, и чуть ли для меня это был почти ураган, шторм, ветер 30 узлов. И боялась, и радовалась, и... Когда мы пришли первый день в яхтенную школу, на практику, на нашу яхту «Марго», были в шоке, конечно, что в первый же день инструктор, наш мастер, начал задавать нам всякие практические задания. На практике мы начали учить швартовку. Тут же сразу надо было включаться в работу. Мы привыкли, как в школе, в университете, тебе там дают 3 месяца чтобы понять, осознать вообще, где ты находишься. Тут все было очень быстро, не было ни секунды. Он позволял нам допускать ошибки. Потом, конечно, в ходе которых мы понимали, что и как надо делать. Все это, ассоциативно больше отражается у тебя в голове. Не просто, когда ты там в теории что-то сидишь, читаешь, который мы сдавали экзамен перед практикой. Это все одно. А когда ты приходишь и начинаешь на действующей яхте делать что-то своим умом, конечно, было сложно, но быстро включаешься, заданий очень много, скорость большая, надо сразу откидывать все земное и начинать включаться в морскую жизнь. Приготовиться к повороту, оверштаг, давайте право, лево, перекидываем брод, так, вытащить. И слушаем меня внимательно. Когда я скажу «отпускай», Женя будет отпускать. Когда я скажу «выбирай», выбирать будет Юля. Все, ничего не надо. Спаси, готовы? Готовы. Или скажите «поворот». Поворот! Лево руля. Максимально все, лево. вперед. Штурвал на место. Нет. Девочки, приготовиться к остановке Генуи, пожалуйста. Давайте. Девочки, что тупим? Готово. Не слышу ответа. Готово. Ты будешь травить, давайте. Установить Генуя. Поехала, потяни, Давай. Внимание, девочки, человек за бортом. Человек за бортом. Вращение делай, Юля наблюдай. Юля, наблюдаешь, Жека, подкову кидай. Лера, GPS, пожалуйста. Кнопку на GPS. Нажала. Все. Уходим на бакштаг. Уходим на бакштаг полный. На полный курс, нам надо увалиться. И ветерочек подул, хорошо. Паруса под бакштаг, травим тахикот. Травим тахикот. Линию ветра не пересекаем, ветра маловато. Хорошо, отлично. Трави его. Ты стопор не открыл до конца. Стопор до конца открой. Все, трави. Хорошо, все, замечательно. Так, сколько корпусов до него? 5 корпусов. Ты говоришь, есть 5 корпусов? Есть 5 корпусов. Приготовься к повороту вершта. Приготовиться к повороту вершта, девочки. Быстренько. Давай. Нет, она следит. Руку. Юля, Она следи, Лера, давай. Всё. Девочки. Ответ. Готовы. Поворот. Ветра мало. Женя, кто дает команду травить раньше времени?
Начинаем, девочки. Лера, давай. Хорошо, давай, давай. Лера, выбирай. Что такое веревка застряла там опять? Потому что веревку не контролируем. Веревка всегда должна быть под контролем, с легким натяжением, не мешать работе. Выбирай, выбирай. Так, все. Поменяли. Хорошо, замечательно. Значит, подходим к мобу с подветренной стороны. За 2-3 корпуса мы ставим паруса, останавливаем лодку и принимаем его на килевой яхте с подветренного борта. Почему с подветренного? Потому что у нас есть киль, нас будет меньше сносить, чем этого человека. И его к нам прижмет. Понятно? Да. Значит, все. Значит, команду девочку назначить, принять моба по какому-то борту. Лера, будешь принимать мову по правому борту. Бери багор, готовь багор, раздвигаем. Просто вытаскивай Юля, его. ты Просто почему вытаскивай. бросила показывать? Просто вытаскивай его. Да. Слева по борту принимаем человека. Лера, справа, то есть. Травить паруса, гигашкота травить, видите, ход есть. Так, готовься. Я готова. Хорошо. Отлично, идем. Юля, трави, гену, трави, просто брось. Все, хорошо, порядок. Гиг пошел, внимание, аккуратно. Хорошо, идем, хода должно хватить. Ветра мало, но мы в тельняшках. Отлично, скорость должна быть 0. Молодцы! Спасательная операция прошла Супер! успешно. Островов посетили просто кучу. Все понравилось безумно, все очень разное, аутентичное. Были на островах, на которые можно добраться только с помощью яхты или лодки. Очень мало людей, чудесная природа, домики, все разноцветное. Конечно, Греция обязательно к путешествию. Ну вот, девчата, мы с вами добрались до Нисироса, на самую древнюю его часть. Остров Нисирос – это остров-вулкан. Мы сегодня на вулкане с вами побывали. Впервые он начал извергаться 7 веков назад. А вулкан является действующим по сей момент и представляет какую-то опасность, потому что в связи с землетрясением на Косе его активность увеличилась, и мы не знаем, когда он рванет. Ну, собственно, достопримечательности острова вы посмотрели. Вот это вот апогей, очень красивая крепость венецианская, потрясающая. Вот ради этого мы с вами сюда и ехали. Так? Так, красота. Не ехали, а шли. Нет, сегодня мы ехали на машине, шли на яхте. Сначала шли на яхте, она правильно сказала. Шли на яхте, потом ехали на микроавтобусе. И вот добрались до самого прекрасного места. Тут вид открывается просто потрясающий. Я думаю, каждый не будет равнодушного человека, который встретит закат с этого места и увидит те виды, которые купают в лучах заката древний остров, древнее поселение Мандраки, вот это вот. Так что, девчата, вот так. В обучении мы пробыли 2 недели. Отражаются они на состоянии, на внутреннем, и на душевном, и на эмоциональном, как много месяцев какого-то приключения из книги. Очень много эмоций, воспоминаний будет куча. Все было круто, со всеми подружились, все стали одной командой.
Куда бы ни приходили в яхт-марины, начинали швартоваться, все выходили на берег, все смотрели. Мы были самый молодой, ну, и не буду скрывать, самый красивый экипаж, который я встретила за 2 недели в море. Never, never gonna give you up.